стиле старого города камин будет оформлен? Портал камина будет выполнен в виде такой тоже старой стены. Обязательно с часами. Хотелось бы, чтобы они были большими, металлическими, чтобы был дух Праги как-то вот поддержан. Размеры топки внушительные – 1200 на 800 миллиметров. Внутри имитация черных кирпичиков – это тоже вермикулит. Трубу дымохода выводим на улицу. Для преображения каминного портала используем пожаробезопасный гипс. Все элементы выполнены вручную. Фиксируем их на гипсоклеевую смесь. В центре круга мы позже повесим часы. Довольно удачный вариант отделки. И смотрится эффектно, и обходится значительно дешевле, чем, например, облицовка камнем.